В этом доме в селе Аникеево Кировоградской области живет многодетная семья, которая воспитывает семерых детей. Вот это старший сын Максим. Вот Неля. Вот Рая у меня. Вот Анна. Вот это Лёва. Это ему три ручки. И вот Тольчик маленький, якому шесть месяцев. Всей округе об этой семье стало известно позапрошлой весной. Тут случилась трагедия. Умер годовалый ребенок. Ми до них приходили додому з метою патонужу. Двері нам ніхто не відкрив. Дитини ми не бачили тоді. І тоді, через рем'я, мені головний лікар сказала, що дитина померла. Малиш скончався від запущеної пневмонії. але для багатодітних родителей смерть рібінка стала внезапною. Ані утверждають, що ніяких признаків болезні крошки не було. Помер він о 10 часов ночі. Ми прийшли з города ще трошки, цицю взяв, наче й ну так взяв і все. И до смерти Любомира в доме никогда не было чужих людей. Тут вообще не любят непрошенных гостей. Многодетная мама, 36-летняя Алена Пенда, не пускала на порог даже медиков. Нам доводилось оглядать дитину и породилю в дворе, так как вони до хаты нас не пускали. Но последнее время комиссии приходят сюда как на работу – а недавно родителям сделали последнее предупреждение. Если дом не отремонтируют, детей навсегда заберут из семьи. Если батьки не то э, есть проблема выучения этих детей. Этот дом в середине прошлого века построили еще родители главы семейства 54-летнего Анатолия Жердия. С тех пор тут никогда не делали ремонт. Однако многодетные родители считают, что их дети живут в достатке и ни в чем не нуждаются. Есть телек, есть духовка, два кресла. Ну я не знаю больше, что надо детям, чтобы они идеально жили. Слепая лень или придирки чиновников. Редакторы касается каждого пригласили главного архитектора Маловисковского района оценить состояние дома. Результаты этой экспертизы мы узнаем сегодня в студии, а заодно выясним, что на самом деле мешает многодетным родителям сделать жизнь своих детей комфортной.